Второй на подскане. Второй системе, вернее. Второе яйцо возвращается. На чем не вижу еще. Да, на чем он не знаю. Системе. Блин, ты на дырке, да, стоишь в хоккей? Все, я в системе, 170. я в системе. Да. Скорее всего. Так что, все-таки бузер долой? Идем. 27 мои права. Сразу. Уже. Больше бублей, сразу. Если кидай все по кругу, орбить дырку, кидай бублей. Если кто приходил, тоже в бубли попадал. Перезаряжай, снова кидай. Стрелять, впишемся. Локи есть. Давай, все, заходим. Локи вышел. Что? Все? Что в чипы... браке? Сейчас чипы Дэйву налетят, да. Сейчас лутану, посмотрю, что там. 10 лямов, стронций и... Значит, в косе строна нету. Слушай, у меня ракет не так много с собой. Ну, слетает кто-нибудь за ракетами, господи, вообще проблемы же. Во что стрелять, в мозг? В кос, в палку стреляем. У меня 800. Он даже процент шелды еще не сняли. В гео даже один центрик запустить не может. Ну, 20 прыгов, еще и фититься пришлось. Я понял. Так, варпать на кого? Да на кого хочешь. Куда прыгать? HC1? HC3. Ай, там дреналоу. Да. Гали, Марко. Нет, достанется килдрейку. Это будет такое западло. Не, ну... Почему? Делаем ставки. Лям, ставлю на угол. Иксара. Иксара или домик? Я тоже думаю, кто-нибудь здесь добро. Ну уже давай, структурка, теки. Адские заряды привез нам. Благодаря этим зарядам. Да. Поздравляю. У кого килл? А как узнать? А у тебя должно высветиться. Высветиться. Да, давайте. Включаю. Я в исконечке полетел.
тут желтенький брутикс. Давайте попробуем обратно. Че, вы там поняли, правда? Я его на той стороне положил. Да, все его не бьем. Антипропрыгом ставим. Двое человека, бейте кто-нибудь. Если будет вас бить, вы отлапываете. Продавливается он? Скажите, как гайка провалится. Я держу его на этом, на скребке и на... Не, он уже в нуле на гайке стоит. Он не может проводить. Кого-то бьет, троллит, кого-то ударил, стреляет. Просто троллит, короче. Я первый. Много всяких. Готовимся подхватывать вот здесь. Сразу летим ему навстречу, бомбаем его от гайки. Ты комнат скребов. У меня есть скреб. А, да. Ну что это? Блин, коните кил. Кто-то уже спер в рэк.